Это Gateron KS20, но не совсем. И если верно понял, то это они же только от OEM-производителей под другим брендом. Материалы классные, также есть как бы два отверстия под световод, что необычно. Люфт стема в верхней точке, как по мне, заметный, но на всем ходу сильно меньше. Вобл клавиш в самой верхней точке тоже есть. Внутри очень толстая пружина, она с такими замерами, но нажатия супер нежными ощущаются. Также есть минимум смазки, она, к сожалению, не особо ощущается при печати. Сами же нажатия весьма линейные, но по плавности могло бы быть и получше, как по мне. Еще плюс, что свечи не самые громкие, ну а в клавиатуре Sidu C75 звучат как-то так.